нас тут... Дима, вот это все надо. Это аттракцион повышенной жадности. У меня еще тут гаспачо. Хочешь? Иди к черту. Надо выпить. Или вот здесь. Это все окажется вот здесь, Дима. Это Давай. всё окажется здесь. А что ты третью кепочку не одел? Боюсь головного удара. А так боюсь теплового. Давай, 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 ты сможешь. Там еще полтора литра, Дима. Давай. Воду Вода пьет. полезна. Для здоровья, для Давай, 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 давай. Захлеб. Уже остановились, но Диму не остановить. чуть-чуть. Дима, мы пошли без тебя, да?